А вот и рыжая бестия попалась. Для нее природа, дом родной, это очень странно. Для кошки, которая, ну как сказать, с малых когтей живет в доме. Но один раз узнав про природу, ей теперь не помеха ни снег, ни дождь. Настоящая дикая кошка. Кася! Кась! Кася! Кась, иди в дом, промокнешь! А ей все равно.